Всем привет! Так, вот такой вот мой люкейчик. Это у нас компрессорная станция. И такая вот проблема. Ну, она работает, просто вот так вот шумит. Так как я ей не дал сейчас прогреться, самому фену, то, соответственно, сразу выключается. То есть, нету такой температуры, чтобы она остужала сам фен. Но когда в работе, вот я паял недавно, и вот пришлось терпеть вот это. Проблем с пайкой нету. Так, в принципе, сейчас будем разбирать и смотреть, что у нас случилось. Так, здесь мы добрались. Я разобрал, чтобы время не тратить. Это у нас вся плата управления. И нагрузка, и управление, и индикация. Так, а это наше сердце воздуха. Вот такой вот компрессор. Сейчас будем смотреть, что у нас тут высыхало. Так, заодно, наверное, сразу отвечу на пару вопросов. Там как-то хвастались, какая канифоль лучше, смола, то есть кедровая, сосновая, там ель, что-то там еще. В этом я не знаю, так как, там на работе какая-то что-то есть, пока туда не тащу. Ничего. Так, пользуюсь я вот такими флюсами. Вот взял пару баночек. Так, это у нас механик. Это у нас РМА 228. Так, здесь у нас тоже вроде бы неплохой, как-то бывало, пользуюсь иногда. Но здесь такой типа, он не жидкий. Сейчас попробую открыть. Вот такое, что-то вроде канифоли, но мягкое. И соответственно нормально, намного лучше паяет. Да, немножко дороговат, но так, если кому интересно, не знаю, что тут видно, не видно. Так, вот так вот заправляю просто в шприцы вот эти пасты. Там он еще какие-то есть, где-то я пробовал, чем-то не пробовал. Так, значит, для пайки у меня это 61 под 61, под 60 там. Кстати же, брал жидкую канифоль, я так и попробовал, и что-то у меня не понравилось. Так, в принципе, как-то вот так. Где-то еще есть коробка. Если будут вопросы, покажу, чем я еще паяю, какие трафареты, если нужно, столики. Так, ладно, а сейчас мы продолжим. Так, значит, вот наше подключение. Тут надо будет шланжик снять. Так, здесь управление. Сейчас посмотрим. Хочу еще сюда сделать, сюда, наверное, не получится, где-то сбоку кнопочку, так как у меня, чтобы не вытаскивать с розеток, просто выключить можно было кнопкой. То есть выключил, где-то у меня она тут лежала в моем бардачке, подготовленная. Это ладно, если когда уже буду переделывать, там засниму. Так, сейчас тогда я зацеплю телефон, и продолжим бороться с нашей тряской и делать что-то хорошее. Так, в принципе, продолжаем. Так, что, будем сейчас. Ага, вот они сухие. Они скомканные уже. А что ж хотеть, если с 2009 года практически первая разборка. Я раз разбирал,
Я не помню, что я тут глядел, но по самим этим подушкам это первый раз их. Но видно, что еще заводские. Да, они уже вот так вот скрутились. Было что-то типа вот такого, как-то там оно. И соответственно сам компрессор стоял вот здесь. Сейчас вот здесь даже оторвано. Вот. Так, такая вот бяка. Ну, сейчас будем делать что? Продумывать, как это все у нас переделать и сделать что-то свое. Потому что это уже вот она наша трясочка. И хана. Так. Так, здесь у нас есть разъемчик. Ух ты. Ух ты. Не хватит вылазить. Вот так вот столько лет. Вот наш компрессор. Так, сейчас что-нибудь подберу сюда. Пока не знаю, что придумать. Так, значит, сделаем так. Чтобы опять же видео не затягивать. Сейчас что-нибудь подберу. Ну и продолжу, соответственно, снимать. Там потом дособираем и посмотрим, как оно у нас будет работать. Так, значит, чтобы там что-то не химичить, не резать шланги, в дальнейшем, ну, все-таки думаю поставить на силиконовые кольца, сделать. Ну, пока под руками ничего такого нету. Было у меня вот такая коробка от моего осциллографа. Упаковочку не выкидывал, ну и вот остались. Так, значит, что я там сделал? Вот так вот настелил. Так. Ну, сама эта мягкая упаковка, которая была. Так, ну что, сейчас подключу. Ну и посмотрим, что у нас изменилось. Ну, сейчас спокойно работает. Так, не будем. Быстро набирает. Ну, в принципе, ну, кто в курсе, компрессорные станции, они вот так где-то, ну, немножко тише будет, закрытый будет корпус. А так примерно так же они и работают. То есть это уже звук не корпуса, а самих вот этих поршней. Ну и так вот, если дотронуться, вот, слышно, что может быть, да нет. Все, так оно и будет. Так как я ее никуда не ношу, вот так вот я и соберу. Пока не все ничего крепить не буду. Будет какое-то, ну, что-то, если придумаю по-другому, то будем разбирать. Сейчас туда делаем что? Я сейчас выключаюсь, соберу корпус, поставлю, ну и посмотрим, какие изменения у нас будут. Так, ну что, пробуем. Так, специально поставил баночки с флюсом. В принципе, такая мелкая есть вибрация, вот видно по этому проводочку.
Там у меня там на магнитиках динамики. Ну а так, нормалек. Так, здесь снизу еще там поподлаживал кусочки, подножки такие. Ну, в принципе, вот она и новая так гудела, потому как тут встроенный компрессор. Соответственно, его никак не заглушишь. Ну, чтобы вообще там было бесшумно. Ну а так вибрация нету. Пока устраивает меня. Там, если будет какая-то переделка самого крепления, то, соответственно, сделаю видео, с чего я там его придумаю. Ну, пока вот нормально. Тут никуда не носится, стоит здесь постоянно. Ну и все нормалек. Ну, надеюсь, кому-то видео поможет. Все. Да, здесь тоже подложил на всякий случай. Все, всем удачи, всем пока.